Вот солнышко встает. Так. Оттуда я захожу, а вот туда вот я иду. Это мои саночки. Вот такие вот. Дошел я до речки Куют. Она у нас так называется. Вот. Здесь трасса через Брод переходит. Ну вот она шумит. Так, туда вот сейчас я пойду снова. Вот. Еще пройдусь с километра 3. Ну, а там я посмотрю по времени. Ночевать я не буду. Конечно, сегодня снова домой.
Так, сейчас еще маленько подальше пройду по трассе, а потом буду сворачивать на реку. Ну вот такая тут у нас природа. Тут, где сейчас иду, тут в основном лес пихтовый. Растет пихта. С правой стороны тут должна быть речушка. Вот. Через некоторое время буду сворачивать на нее. Ну вот эта дорога ведет на урочище. В нашей местности называется Устиновка. Ну, до нее еще километров 10. И мне сегодня не дойти. Солнышко. Так. Так, тут я вышел около трассы на берег речушки Таежной. У нас она называется Куют. Вот. Вот там течет промоина, полынья. Так, здесь я сворачивать не буду, пройду подальше, еще на километров 1,5. Так, свернул я с трассы. Сейчас выйду на бережок, там дрова виднеются. Вот. Так, но если я остановлюсь, дальше не пойду. Тут вот дрова вот есть, мне на костерок хватит. Вот. Тут вот такая полянка. Тут место болотистое. Там он внизу река. Ой. Солнышко там и из-за туч выглядывает. Так, ладно, сейчас я приготовлю дрова, ну а потом. Так, дровишки.
Так, приготовил я дрова. Правда, я с собой бензопилу ношу. Вот. Ну, сейчас буду разжигать костер. Любимое дело разжигать костер. Вот. Сегодня заморачиваться не буду. Сейчас вжик и готово. Вата. Ну, я как говорил, я и использую для быстрого розжига вату.
Ну вот, сейчас разгорится, чаечек поставлю. Дым без огня не бывает. Ну вот, на бревнышках снег, как костер, в снег не проваливается. Так вот. Ну вот, костерок разгорелся. Да, красота впечатляющая. Мои лыжи пластиковые, правда, они скользят. Что-то надо это приделывать, чтобы они сильно не скользили. Саночки мои. Ну вот, костерок все разгорается. Потом я, когда чаек скипячу, и побольше дров накладу, пускай горит. Люблю, когда большие костры. Так, вот это вот мой столик, пенечек. Вот. Будет моя столовая. Вот так вот раз. Вот. Все.
как хорошо в лесу родном. Вот. На бревнышках снег, как костер, снег не проваливается. Так, сегодня меню в лесной столове. В столове, да. В лесной столовой сегодня меню баранки, сыр колбасный, вареники с картошкой и с грибами, чай малиновый. Так, ну-ка. Так, малина. Чай малиновый. Ну, вот такой у нас сегодня рацион. Так, там уже, наверное, вон, закипело, бурлит уже. Сейчас будем чаек пить, горяченький. И солнышко вышло. Хорошо. Ну, сейчас чаек попью, а потом маленькая экскурсия по реке. На природе все вкусно и все съедобно. Вот не берега таежной речушки. А вот там, наверное, полынья. Да, по ней-то опасно ходить. Провалишься еще. Так, ну спускаться я на лед не буду, а то там провалюсь еще.
Вот такая здесь тайга. Вот она течет. Правда, тут все снегом засыпано. Берега высокие. Спускаться я пока не буду. Вон она там течет она вдоль деревьев. Костерок мой там дымит. Обгорело. Что за бык? Хорошо. Так, примерно сейчас до дому 6 километров топать. Ничего, за 1,5 часа дойду. Ну ладно, вперед.
Давайте послушаем тишину леса. М, Машина едет по трассе. Далеко слыхать.